2017 год объявлен годом экологии и одновременно годом особо охраняемых природных территорий. В Алтайском крае 100 особо охраняемых природных территорий краевого значения. Из них 37 государственных природных заказников, 62 памятника природы и природный парк Ая. Особо охраняемая природная территория федерального значения представлена государственным природным заповедником Тигирекский. В эфире научно-познавательный тележурнал «Эврика-24» и я его ведущий Василий Романов. Здравствуйте! Сегодня в программе вы увидите традиционную одежду наших предков, узнаете, почему Барнаул называют орденоносным и как при помощи фонарика разжечь костер. Это не кусочек льда. Это один из минералов, который можно найти самостоятельно в горах, на прогулке в Альпах или кордильерах. Из-за разной формы кристаллов его называют собачий клык, бабочка или крыло ангела. Этот минерал называется кальцит. У нас ни Альпы, ни кордильеры, но, прогуливаясь в горах Алтая, можем ли мы найти кальцит? Узнаем в музее «Мир камня». Добро пожаловать в удивительный мир алтайского камня. Передо мной интересный образец сияющий. А найден он всего-навсего в гравийном известковом карьере. Однажды, после того, как расширяли карьер после взрывов, перед нашими глазами обнажились интересные арагониты и вот такие кристаллические формы. Формы арагонитов и кальцитов. Ребята, конечно, были очень удивлены вот этой красоте и даже с большим удовольствием собирали кристаллы, полные карманы набирали. Не так часто можно увидеть такую удивительную красоту, причем в неожиданном месте. Я думаю, что многим моим землякам знакома эта фраза. Барнаул – город орденоносный. Орден Октябрьской революции. Но когда и за что столица Алтайского края удостоилась такой высокой награды, узнаем в Барнаульском музее «Город». Как известно, в советское время государственные награды вручали не только отдельным людям за какие-то определенные заслуги, но и предприятиям и городам. Есть государственные награды у города Барнаула. Вот орден Октябрьской революции. Он учрежден в 1967 году к 50-летию Октябрьской революции. В советской наградной системе он считался вторым по значению после ордена Ленина. 14 августа 1980 года был подписан указ Президиума Верховного Совета о награждении орденом города Барнаула. На тот момент Алтайский край был уже дважды награжден орденом Ленина, а у города Барнаула наград еще не было. И вот всем очень хотелось, чтобы город был награжден. Но формулировки, с которой вручался этот орден, помимо заслуг трудящихся там в революционном движении, в борьбе с немецко-фашистскими захватчиками, обязательно фигурировал и юбилей. Вот, и поэтому именно в 80-м году решили, что Барнаула будет юбилей 250 лет. Хотя на самом деле многие историки считают, что Барнаул немного младше. Вот. И это событие настолько широко праздновалось, что стало моментом начала традиции празднования Дня города, которая продолжается и до сегодняшнего времени. Праздничный салют. Для моего города это явление необычное, да и событие поистине огромное. За большие заслуги трудящихся города в революционном движении и вклад в борьбу с немецко-фашистскими захватчиками в годы Великой Отечественной войны, за успехи, достигнутые в хозяйственном и культурном строительстве и в связи с 250-летием,
Наш Барнаул указом Президиума Верховного Совета СССР от 14 августа 1980 года награжден орденом Октябрьской революции. Этот орден был вручен Барнаулу несколько позже, чем вышел указ, в 1983 году, и хранился в администрации города. В 2008 он поступил в музей «Город», и в 2015 году выставлен в постоянной экспозиции, которая рассказывает об истории города в 20 веке. Каждый турист, да и просто любитель отдохнуть в лесу с палаткой у костра, должен знать, насколько важно правильно подобрать снаряжение. В обязательном порядке должны быть аптечка, спички, топор, компас, нож и фонарь. Этого вам хватит, чтобы выбраться из практически любой внештатной ситуации. Давайте заглянем в нашу научную лабораторию. Сегодня туристический эксперимент. Здравствуйте, ребята! С вами профессор Звездунов. И, как всегда, сегодня со мной в лаборатории помощницы. Сегодня это Соня и Амалия. И у меня к вам сразу же вот такой вот очень интересный вопрос. Девчонки, вы ходили хоть раз в туристический поход? Да. Бывали, действительно? Да. И, наверное, даже разводили костры там. Да. Тогда у меня еще один вам такой интересный вопрос. Как вы думаете, можно ли с помощью фонарика и с помощью жевательной резинки разжечь, или так даже сказать, добыть огонь? Не знаю. Да что Наверное, может да. быть? Ну, думаю, раз я вас здесь собрал, то, наверное, можно, да? Да. Итак, для этого нам, конечно, сам фонарик не понадобится, но вы наверняка знаете, что фонарик работает на батарейках. Поэтому нам понадобится батарейка и, как я уже сказал, жевательная резинка. Ну, еще, конечно же, обязательно, когда вы идете в туристический поход, нужно экипироваться сначала. Обязательно нужно с собой иметь аптечку, в которой есть вата. Нам понадобится вата, которая здесь находится в ватных дисках. Нужно ее распотрошить. И вату вот сюда вот на камень. Раз мы на природе, то у нас вот такой есть специальный лабораторный камень. Я расскажу, что мы будем делать с жвачкой. Саму жвачку можно использовать по назначению. Нам понадобится фольга, обвертка от жвачки. Отрезаем тоненькую полоску фольги. Вот эти вот ребристые края мы убираем. Так. И теперь ровно посередине делаем надрез, но не до конца. Так. И теперь с этой стороны. Чтобы у нас образовалась такая небольшая спираль или пружинка. Вот, у нас образовалась вот такая вот посередине спираль. Ну, а теперь... О, какой тут прям целый костровище здесь. Ну, я думаю, будет достаточно ваты. Вам даю по свече. Как только увидите, что здесь появился огонь, подносите свечи и зажигаете их. Итак, теперь берем батарейку. Один край фольги прикладываем к полюсу плюс. И местом вот этой вот спиральки подносим к вате. И прикладываем второй край фольги к минусу. Свечи наготове держите, потому что вата может сгореть очень быстро. Ну что, вот так вот, дорогие зрители, можно с помощью батарейки и фольги зажечь сухую траву или какой-нибудь, может быть, мох, или вот, например, вату. Ну а после уже разжечь там бумагу или еще что-нибудь поплотнее. С вами был профессор Звездунов, мои юные туристические помощницы Соня и Амалия. До новых научных встреч. Пока-пока. Дорогие ребята, если вы хотите стать помощниками профессора Звездунова, звоните по этому телефону и оставляйте свои заявки. В прошлом выпуске нашего тележурнала
мы рассказали вам про убранство русской избы на Алтае конца 18-го, начала 19 веков. А как одевались наши предки, узнаем сегодня в детской школе искусств «Традиция». Это бухтарминский костюм, простой крестьянский костюм. В нем ходили на Алтай. Женский костюм был двух видов. Это круглый сарафан и косоклинный сарафан. Украшался сарафан вышивкой, под ним была рубашка. Рубашка тоже украшалась. Детский сарафан и также мужской сарафан. Это рубашка и чимбары, штаны. И обязательно костюм был под поясом. Без опояска ходить нельзя. Есть такое выражение «распоясался». Пошло оно отсюда. Ходили в таких костюмах до 20 века. Также на Алтае были и казаки. И у них был костюм вот такого вида. Рубашка и юбка. Украшался этот костюм разным кружевом, пуговками. И выглядел очень дорого и красиво. Также на Алтае был южно-русский костюм. Это переселенцы с юга России. Это женский комплекс и мужской комплекс. Чем отличается заказник от заповедника? Что такое природный парк? И как выглядит памятник природы? Об этом и о многом другом вы узнаете в следующих выпусках научно-познавательного тележурнала «Эврика-24». До встречи через неделю.